Акафи, святому славному пророку, притече и крестителю Господню Иоанну. Избранный от лет древних, быть и притечею и крестителем, спасителя мира Христа Бога, Иоанне Бог вальне, прославляющая прославшего Тебя Господа, Похвальное Восписуєм Ти, яко большему всех рожденных женами, во плотью Ангелу, покаяние проповеднику, Ты же, яко имей веление дерзновение к Господу, от всяких бед освобождай и к покаянию воздвизай нас, любовью тебе зовущих, радуйся, великий Йоанне, пророче, Плетечи и Крестителю Господень. Архангел Гавриил, предстояй пред Богом послан бысь к Захарії, Захарии, еда той, служа почину ряды Свои, в ниде покадите в церковь Господню, и представ водесную алтаря кодильного, благовество ваше о Твоем Рождестве, велике Йоанне, возвещая Захарии радость и веселье, и, мнозі у многие в Рождестве Твоем возрадуются, Всего ради и мы, дивному Тебе, Божию благоволению чудящейся и радующийся с облаговением в похвалу Тебе вопием. Радуйся, совета Божия, неизвеченного таиннича, радуйся, дивного смотрения Его исполнения, радуйся, прежде лет многих, пророчества Исаии проявленный, Радуйся вестниче, пред Лицем Господним, древле прореченной, радуйся предназначенной бытии великим Пророком Вышнего, радуйся по обетованию Ангела рожденний. радуйся еще в чреве Матери Твоя, Духа Святого исполненной, радуйся прежде Рождества Твоего на великое служение освященный, Радуйся неплодство родителей разрешение, радуйся елея Божия, радості, веселье, радуйся теще Аароновы прозябенье, радуйся плод молитвы Бога дарованный, радуйся великий ванне, пророче плетею Крестителю Господень, видя Захария, явшегося Ему ангела, Смутися, и страх нападе нань, и невера во словесем, благовестие Его Рождестве Твоем, их даже за неверием мутою связан быть, удивляшися преславному чудеси, всем сердцем вопия Богу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Разум неуразумеваемый, разумейте, ищущие люди, ждущие Захарию, и чудяхуся йому в церкви, и сшечу же Ему и немогущую глаголоте к Ним, но токмо, помовающую разумеша все, яко видение в церкви, мы же, прославляющие дивного Творца чудес Бога, вопием Тебе таковая. Радуйся, благие виновнище безгласия Отча, радуйся слез Матери я применение на радость, радуйся, я поношение в людях отятие, радуйся великой родшим Тя утешение, радуйся, Яков шестый месяц, о зачатии Твоем Пресвятая Дева Мария, в Назарете от Ангела Известися, Радуйся, яко у Рождестве Твоє мнозі возвеселишися, радуйся, яко ім'я благодатное от ангела нареченої получивий, радуйся, яко іменем Твоїм немослование Отца Твоєго Захарії разрешися, радуйся, яко ім'я Божє о Тебе отцем Твоїм благословися. Радуйся, яко о чуднем Рождестве Твоем страх и удивление в окрест живущих явися, радуйся, яко по всей стране Еудей, о дивнем Рождестве Твоем возвестися, радуйся, яко тобою спасение многим в мире семь явися, радуйся, великий Йоанне, пророче, Претечи и Крестителю Господь. Сила Вышнего разрешине плодство, замоторевшее во днех своїх, праведные ли советы, зачат бутя, славный притечей Господень, и таявшийся месяц пять глаголющий, яко тако у мне сотвори Господь во дни, вняже призрет ять и поношение мое в человецах, их даже прия имущую во чреве Христа. Исполнися Духа свята, Его зупи, гласом велим, откуду мне сие, яко прииде мать Господа моего ко мне, с ней уже радующийся, взваше Богу, аллилуйя, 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 имея пред пред Господем, Духом и силою или иною. Іще ще Ева, Матері Твоя, сполнился Иссі Духа Святого, отонув ду же, Пророк дивний показался Сои, и дав в Утробе, Матері Твоя Сы, зігрався Исси радощем пришествію пришествию Матери Бога бо познав но носіма в Божесна, Я, и того матернім гласом проповедал еси». Подобаше Бог Божественных вещей, преславным быть и началом, всему убо, Бо, благовейно удивляющийся, с радостью Тебе вопием, радуйся еще в утробе Матени, предпославшего Тя Господа, чудным веселієм предъявивой, Радуйся, яко Тебе ради, і и Матери твоя, і или в воплощение Христово, Открыся, радуйся, яко і та исполнися Духа Свята, радуйся, яко, і вона, предивная пророчица Явися, радуйся, яко от я, Пресвятая Дева Мария, блаженную в женах наречеся, Радуйся яко тою она і матір'ю Господа наименовася, радуйся, яко и і бессемен и плота я благословенним пронаречеся, радуйся премудростье божественне пред'явлення. радуйся у супружества, благословение, радуйся неплодних ложесн, дивне прозябение. Радуйся рождением Твоим, удививые люди! Радуйся светлый Слово Гласия! Радуйся, великий Иоанне, пророче, притече крестителю Господень! Бурье сомнения смущенний, и Рей Захария не можаше пословествие ангельскому проглаго як даже по Рождестве Твоем притече Господень, написа благодатное имя Твое, аби отверзошася уста и язык Его, и глаголаше благословля Бога, и пророчество глаголя, благословен Господь Бог Израилев. Яко посети, и сотвори избавление людям Своим, и ты, отроча Пророк Вышнего, наречешися, поятому Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. «Слышаша, окрест живущие люди, о преславне и чуднем в Рождестве Твоем, с удивлением глаголаху в себе, что в ботрочасье будет. Мы, життя преславный притечий Господень, яко больше всех рожденных женами, достойно, чтуще, ублажаем сице, радуйся от зачатия Твоего благодатных явлений исполненный, радуйся в Рождестве Твоим Богом, прославленный. Радуйся во младенчестве Твоем от Отца Твоего Пророком Вышнего нареченный, радуйся во Отрочестве Твоем, Духом Святым просвященный и укрепленный, радуйся Бога воплотившегося, сродник по плоти бивий. радуйся от Бога высокое звание притечи и крестителя приемы. Радуйся заре, свет Новый миру возвестившая, радуйся звездо, путь ведущий ко Христу осветившея, радуйся денице Солнца незаходимого, радуйся светильниче света неугасаемого, радуйся путь грядущему Христу уготовляяй, Радуйся ангела и человека в себе являй, радуйся великий Йоанне, пророче, притече и крестителю Господень. Бо противное веление беззаконного детуубицы Ирода, изгнать я из дому оча в непроходную пустыню, носіма матерію притече Господень, и же и прибывал, если до дне явления Твоего ко Израилю, яды, окриды мед, мет дивы, и Бого пия. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. «Видяще, дивное Божие Тебе промышление, юане Бог вальне, як от младенческих пелен постнического жития, любитель, показался Иси, отону даже волею Вышнего послан был Еси, проповедати людям, грядущим во Христе спасение, сего ради со и любовью тебе взываем. Радуйся, яку еще младенец, царя Ірода устрашил Еси, радуйся от напрасного убиения тем десницей Вышнего сохраненной, радуйся пустині, шипок благовонной, радуйся высотою подвигов Твоих всехудивой, радуйся правого пути, верной Указателю, Радуйся чистоты, целомудрия, предивный хранителю, радуйся Евангельского самоотвержения образе совершенный. радуйся монашествующих по крови утверждение, радуйся богословствующих умов просвещение, радуйся грешным милосердие Божие двери отверзай. Радуйся кающимся грешником, от Господа прощение подавай, радуйся плоды, достойны покаяния, творить и помогай, радуйся великий Оане, пророче, Претече и крестителю Господень, проповедник славный Ты, Божественный претечий показался иси в пустыне Йорданской, в дни явления Христа Бога миру, сего Бог, грядущего к Тебе, показал Исе людям глаголя, се огнес Божий в землі грехи мира, Его же мы, верою познавши, поем Ему. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Восиял еси свет истины, юань, Бог просвещение, всем являясь славы Отче сияние, явшиеся плоски нас ради, вопиял бы, еси в пустыне людям, покайтеся, приближе Бося Царствие Небесное, сотворите плоды, достойны покаяния, все, Бог редет по мне, И крестит крести водою водой и Духом всего ради похвальная Тебе вопием, радуйся пришествия Мессии Возвестителю, радуйся путей Господніх Уготователю, радуйся ветхие новой благодати ходатаю, радуйся пророков пределе и началу апостолов. Радуйся гласе слова благо знаменитой, радуйся покаяння проповедниче велегласний, радуйся многих сынов Израилевых ку Господу бративый, радуйся люди совершенны Господеви Уготововый, радуйся фарисеев и Садукеев дерзновенно обличивый. Радуйся плоды, достойні покаяния творити и радуйся просвіщення духовного Указателю, радуйся ищущим предстательство Твоего, неусыпный заступниче, радуйся великий Іоанне, пророче, притече і Крестителю Господень, хотя що Тебе креститися, Господу Иисусу, Юане, Боблаженник, глагол Еси, требую Тобою креститеся, обаче повинуяся рекшему Тому, остави ныне, воздвиг Еси десницу Твою на главу Его, и крестив не нетребующего очищения, вопиял Еси, Алілуя, Алілуя, Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя. «Новою подая благодать, креститеся, изволивает Тебе Господь, сподобитя Духа пришествия, видите, и глаз, отческий с небесе, свидетельствующий Его сыновство, слышате, Отонут уже в трієх лицах, единому Богу поклонятися нас, научил Есе, Его же, бренными, прославляющими снами. Похвалу я Тебе приносим, радуйся троческого боявлення, Первый проповедниче, радуйся в Троих лицах единого Бога истины поклонниче, радуйся Духа Святого в виде ясно зрителю, радуйся снисхождению Его от Отца на Сына Свидетелю. Радуйся гласа с небесе от Бога Отца Слышателю, радуйся явление любви, очі, к Сыну Созерцателю, радуйся Сына Божия, избранный Крестителю, радуйся воле Его святые, Исполнителю. Радуйся славного служения Спасению рода человеческого Ревностный Рочителю! Радуйся великого таинства крещения Первый Совершителю! Радуйся божественной радости Вестниче! Радуйся Нового Завета Первый Учителю! Радуйся великий Иоанне пророче, притече крестителю Господень. Странное и смирение воплотившегося Бога Слова, видя в Богоблажение крестителю, божественную свою главу, преклонившей рабское крещение приемша, ты и сам весь исполнился из все великого смирения – и спроси убо, бо любезный добродетель сию и нам, одержимым гордостью, я куда от сердца смиренного пием ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь благодатный дарований исполненный, течение временной жизни скончавая, Иоанне, Бога знамените, Всех Иси исполнением закона и покаянием благоугождать их Господеви, всего ради благодарственное хваление Тебе, великому учителю истины, воспеваем, радуйся закона и оправданий Господних насадителю, радуйся и родово беззакония, обличителю. Радуйся о исправлении того рачителю, радуйся правды ради темничное заключение Еузы претерпевой, радуйся за истину во главу сеченной, радуйся, яко тело Твое от учеников Твоих честь не погребеся, радуйся яко Божиим смотрением, Глава твоя нетленная соблюдеся, радуйся та на утешение освящение и цельбы христианам дадеся, радуйся яко якое десницы Твоей, крестившей Господа, вернее и благочестнее поклоняются, радуйся, яко тебе многое чудеса, теми доныне совешаются, Радуйся, якото тобою вірні от страстей безчестия избавляються. радуйся, як у тобою грішні к покаянию воздвізаються. радуйся великий Іоанне, пророче, притечи Хрестителю Господень. Все естество ангельское, удивися в высоте Служения Твоего. «І прославляє тя, як друга Христа Бога, предшедшого пред Ним Духом і силою, силой или иная, ревнуя Бо поистине, дерзновено облегчал Есе фарисеїв і беззаконно ірода, от Негоже кончину прияв приятелей. Поклоняющийся у Бочи с ней, главе Твоей, молимся, Ти, избави нас от страстей безчест'я, да чистым сердцем и усты поем, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ветиство всякого земнородных, не давлеет достойного схвалить тя, Йоан Бог Бохвальне. Тебе, Бо, уста Христовый похвалиша, высша пророков и больше всех рожденных женами, тяна имена Ваша, отонуду же достойную похвалу принести Тебе, недоумевающе в опиемьте і сицевая, радуйся Церкви Христової, великая славу, радуйся ангелов предимному и чудо. Радуйся Проотцев, радость і прославлення. радуйся пророков высокоя похвало, радуйся апостолов, Бо светлый венче. радуйся святителей, велилепая красото, радуйся мучеников в новой благодати начало, радуйся преподобных совершеннее, Радуйся праведных удобрение, радуйся девственнику и постнику основания, радуйся всех христиан, великое утешение, радуйся, як от всех христианских родов, имя Твое прославляется, радуйся великий Йоанне, пророче притечі и крестителю Господень. Спасти мир предшедшего во плоти Христа Бога, благовестил еси, Иисущем во аде, якоже Бог, деница, предходящая Солнцу, восветил еси во тьме и сени смерти сидящих, От одну душе вскоре Господем изведен был Еси, со всеми от века праведными, по Я Ему, я к избавителю и победителю смерти. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Стяное прибежище, спасительное всем, молитвенно к Тебе притекающим Божественные Йоанни, всего ради. Песни похвальными ублажаем те Сице, радуйся мощный заступниче наш и верный бед Хранителю, радуйся злостраждущих от духов злобы, скорый помощниче и избавителю, радуйся неплодствующим, благословение от Боги, не посылая, радуйся притекающим к Тебе, с верою от револнения страстей избавляй, Радуйся во вражде сущих, скоро умиротворяй, Радуйся во всякой нужде и печали, усердно притекающим к Тебе, скорую помощь подавай, Радуйся о благо текущих, от самообольщения и прелести изымаяй. Радуйся вручающим себе Твоему ходатайству, в час смертный помогай, радуйся любящих Тя от воздушных мытарств, предстательством Твоим освобождай, радуйся почитающих славную память Твою, вечные жизни, молитвами Твоими сподобляй. радуйся нищих и вдовиц, и сирот заступления. Радуйся по Бозе и Богородице, христианом прибежище и упование, радуйся великий юоне, пророче притече и крестителю Господень, пень всякое не довлеет по достоянию твоїх. Твоих, восхвалить тя, Крестителю Господень. Но мы, любовью понуждены, дизайн воспевать и величие Твоя, еже милостивно но прими от нас, Первостоятелю у престола Пресвятые Троицы, и моли, освободиться нам от всякие скверных греховные, да чистым сердцем ю с нами поем Богу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Светильника света неприступного, и всесветлых благодатных дарований, всего исполнено Тя, и Бог просвященья, ведуще, радостно приносим Ти таковая, радуйся самовичья озарившего Тя свыше Божественного света, радуйся светом добродетелей Твоих, прославивай Бога. Радуйся Пресвятые Троицы, велелепую славу явивий! радуйся правый и дивный путь к небеси показавый, радуйся Иисущем Аде, Бога, явшегося во плоти, благовестителю, радуйся душ праведных от веков, преисподней держимых возвеселителю. Радуйся владыке Христа Бога, друже искренне, радуйся явивы миру свет истины, радуйся святозарно и света евангельского сияния, радуйся рода христианского прославления, радуйся совета Божия исполнения. Радуйся, як от восток сонця, даже до Запад хвально ім'я Твое, радуйся великий Иоанн, пророче притече і Крестителю Господень, Благодаті те знаменитый, Крестителю Господень, и той, и обогатився, то богатился, победоносец, показався Показался. Си, Победил бы, Еси враги, и всякую злобу, и великое служение Твое, мученическим подвигом, запечатлел, Еси, ныне же предстоя престолу, царя царствующих, моли Его даровать, и верным победы на враги, и во всем благо поспешение. В добродетелях же благодание укрепление, поющим Ему Аллилуйя, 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 Поюще Бога, дивно в Тебе прославшегося, хвалим Тя блаженне Крестителю, искренне от друга Христова, прославляем великие подвиги Твоя, облажаем мученическую кончину Твою. Исицевая радосно пиемчи, радуйся Вселенські Апостоле и Нового Завета Первомучениче, радуйся явлениям Христа на земле, открывшегося Царстві Небесного Первый проповедничек, радуйся языков божественное призвание, предвозвестивый, Радуйся безвісна и тайной премудрости Божия миру явивый, радуйся божественными діяннями, плодоносен Паче иных явивыйся, радуйся, яко светом дел Твоих, прославися, Отец Небесный, радуйся, яко в памяти Твоей, Церковь Христову веселише не Радуйся, как нині, вічно наслаждавшейся веселі і зобильно, радуйся божественними лучами Тре сонячного света усиеваемой, радуйся особі сплотними Три святую песню Богу немолчного пиешьы, радуйся, как нині, зерцалом разрезшимся, не зріши святую Троицу. Радуйся, великий Иоанне, пророче, притечи и крестителю Господень. О великий и преславный притечи и крестителю Господень Иоанне, прими от нас ныне приносимое Тебе моление и Твоими, Бог, приятными к Богу молитвами избави нас от всякого зла и вечные изми муки, и наследниками Царствия Небесного соделай, да во веки поем Богу. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О великий и преславный Претечи, Креститель Господень Иоанне, прими от нас ныне приносимое Тебе моление, и Твоими, Бо, приятными к Богу молитвами, избави нас от всякого зла и вечные изми муки, и наследниками Царствия Небесного соделай, да во веки поем Богу. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О, великий и преславный притечий Креститель Господень Иоанне, Прими от нас ныне приносимое Тебе моление, и Твоими Бог приятными к Богу молитвами. Избави нас от всякого зла, и вечные изми муки, и наследниками Царствия Небесного соделай, да во веки поем Богу. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Архангел Гавриил, предстояй пред Богом, Послан бысь Коилею Захарии, еда той, служа почину чреды Своя, вниде покодите в церковь Господню и представу десную алтаря кадильного, благовество ваше о Твоем Рождестве, великий Йоанне, возвещая Захарии радость и веселье, и яко мнозі в Рождестве Твоем возрадуются. Сего ради мы дивному Тебе, Божию благоволению чудящийся и радующийся, с облаговением в похвалу Тебе вопием. Радуйся, совета Божия, неизвеченного таиниче, радуйся дивного смотрения Его исполнения, радуйся прежде лет многих пророчеством Исаии проявленный. Радуйся вестниче пред Лицем Господним древле проріченний. радуйся предназначенной бытии великим Пророком Вышнего, радуйся по обетованию Ангела Рожденой, радуйся іще в Чреве матері твоїя Духа Святого исполненной, радуйся прежде Рождества Твоего, на великое служение священный, радуйся неплодству родителей розрішення, радуйся ирея Божия, і веселье, радуйся теще аронове прозябенье, радуйся плод молитвы Бога дарованный. радуйся великий юане, пророче, притече Крестителю Господень, избранный от лет древних, быть и притече крестителем Спасителя мира Христа Бога, Иоанне Бог Ванне, прославляюще прославшего Ти Господа, похвальное восписуем Ти, яко большему всех рожденных женами во плоти Ангелу. Покаяние проповеднику, Ты же, как имей, вели дерзновенику Господу, от всяких бед освобождай их, покаянию возвязай нас, любовью тебе зовущих, радуйся великий Йоанне, пророче Претечи и Крестителю Господень, Крестителю Христов, проповедничее покаяния. Кающегося не презри мене, носово купляйся свой небесними. молися, ко за мене недостойного, унылого, немощного и печального, во многие біди впачиго, утружденного, бурными помислив, ума Його, Азбо бо єсмь, вертя в злых дел, отнюдь не имей конца греховному обычаю пригвожден бо есть ум мой земным вещем, что сотворю, не вем, и кому прибегну, до да спасена будет душа моя, ток мог тебе, святые Иоанне, благодати те заимените, яко котя пред Господем, по Богородице, вем больше быть и рожденных всех. Ты, Бос, подобился и си, верху царя Христа, землюще грехи мира, анца Божия. Его же моли за грешную мою душу, да по не отныне в первый на десять час понесу тебя вот благую и приму мзду с последними. Е крестителю Христов честны притечи, крайние пророче, Первый во благодати мучениче, постников и пустынников, наставниче, чистоты, Учителю и ближней, друже Христов, Тя, молю, к Тебе прибегаю, не отрини меня от, от Твоего заступления, но восстави меня Пашегося многими грехи, обнови душу мою покаянием, яко ковтурым крещением, понеже обоего начальник Еси. Крещением увывая грех, покаяние же проповедуя, в очищение коего жду дел скверных, очисти убомя грехми оскверненного и понуди в нити, а може ничто же скверно входит в Царствие небесное. Аминь.